нас делегация 15 человек как минимум, даже больше скоро будет. Ни одной команды, больше нет такой группы поддержки и стафа и всего. Мы просто ходим в такой огромный нави кучи, загружаемся во всякие автобусы. Короче, это трэш. Но весь. Короче, надо, вот как на власти, я с Валерой выхожу, Валеру с таким лицом стоит, короче, закудивает просто, и мы в любой макпик выиграем, понимаешь? Они теряются. А как помнишь, у нас судили одни карты, я вообще Ничего не знаю. Они что? -то? Я не понимаю, это то же самое. Это как, знаешь, доте пики, типа, и резерв тайм начался. Мы убрали вертига. Нам то не нужно этот пас убирать. Ну да. Мы можем ставить на выбор нюк плюс что-то. Убирай, Мира. Не Нет? Ну, как мы хотим, мы же обсудили Мираж. Сказал, что я не буду его играть. А, ну да. Ну, мы можем Даст убрать такой еще? Даст 2, Мираж, Нюк, парни. Я бы убирал Даст. Ну да. Убираем Даст, да? Думаю, да. Все, все в фокусе. Если Нюк, то мы вообще придем. Они убрали Нюк. Боятся они нас все-таки еще на Нюке, да? Что, что Есть мираж? у них такой... Я так и говорил. Да, мы остался мираж. Но я вчера первый шаг да, мираж. которую мы и обсудили как раз -таки. Да. Единственное. Прочитан? Да. Это наш второй влог. Сегодня мы играем против Vitality Best of 1. Мейджор начинается. Мы уже на сцене, мы уже а, в арене. Публика нас шокировала с первых появлений. Мы вам ставим кусочки того, как а, что происходило, когда бразильские фанаты увидели Сашу. Саша, тебя не любят в Бразилии. Меня не любят, я ненавижу. Нас уже поддерживают, хотя мы еще даже не начали играть. Это только начало. И я супер-супер жду всего, что будет происходить. Я еще такого не видела. В зале не так много людей, но эта энергетика просто сносит. Короче, все круто. Болеем сегодня против не против, а за нас, конечно, против Виталити. И смотрим еще дальше, потом матч. В общем, я думаю, будет жарко. Поехали. It must be in my face. Something you can't say. на Веню, сразу я вам показываю, что здесь есть. Есть здесь немного. А, в первую очередь, это, конечно же, комната с закусками. Здесь у нас есть дикие орхидеи. Красиво. Они, кстати, не искусственные. А, нет, они искусственные, неважно. А, напитки, батончики, сэндвичи, сладости. Люди не поняли, думали, что я действительно думаю, что Turkey Sandwich это турецкий сэндвич. Нет, я знаю, что это индейка. Благодарю за ваши комментарии. Все те же вкусные пироженки. Класс. Маленькие печеньки. Если вы когда-то будете в Бразилии, я вам рекомендую есть бананы. Потому что самые вкусные бананы в Бразилии. Это правда святая. Это невероятно вкусно. А что это такое? Сливка? Мы съедим. Так. Все. Игровые автоматы и холодильничек с монстром. Сейчас я вам кое покажу. Мое внимание обратило несколько вкусов, которых я раньше не видела. Но это, об ангелов, это, мы, знаем, это мы уже знаем. И Dragon Ice Tea, но они разных цветов. А, это лимонный, а это персиковый. То есть это энергетический холодный чай. халява. это не халява, это 2-0 называется. Да, Решающая. Ну, решающая у нас есть. Ну, решающая вообще. Вот посмотрите, что я с тобой сделала. Чел в кепке. Давай напробовать. А, ну ладно. я мистер Бизон. Ну, давай сюда игра. Я сильный. Да, ты какой-то толстый чел. Что ты сам себя бьешь? Чего? Глубинки? Что-то случилось, Лень, Ты просто меня ваншотнул. А у тебя хп было мало, с прошлого осталось посмотреть. Что за... Чё за фигня? Как тебе, Веню? Как тебе, Players Lounge? Как, тебе, как нас ESL SL встретили? Uh, players Lounge вот такой на троечку, или из 10? Надеюсь, тебя слышно. Это, я, это начинающий блогер. Надеюсь, что все фанаты еще разгонятся, будут сегодня болеть еще жестче. Uh, ESL встретили. Ну нормальненько. Нормальненько тоже надеюсь, что разгонится, как и фанат. Ну, в общем, мы разгоняемся. Так, контент какой-то идет. Это нас снимали на медиа дне. Стряносит встав героев, смотрит свой матч. ты? не рада, что я ушла. У а меня здесь булят. А, я тут встретила знакомых людей. Отряда Have you been cheering for Simple? Simple since uh, 2017. 2017. Uh, what do you have? But here? but for daddy, since 2020. All right, I love you he's he yeah, he it. it, yeah, uh, it. do you think uh, why do you think simple is so popular in Brazil? Because he's huge, he's the goat, he's the best. <laughs> we love best players. Some say that he is uh, the most popular international player in Brazil. Is it true? No, so. so. yeah? of, course. of course he is. Who is the most popular Brazilian player in Brazil? I think fali, so. but koji is the best. Cold is the best, but koji is the most popular. Uh, of course, of course. Alright, thank yeah. you. Thank you very much for your support. I uh, yeah, appreciate that. Yeah. Mm -hmm. <laughs> Или мы все Елимся, живем. Все, все, должно быть, все должно быть хорошо. Вот. Решающий момент. Я надеюсь, получится с кем-то поболтать. Уже... Леха, как тебе матч? Как тебе игра? Очень потный матч, я вам так не скажу. Делал. Весь зал болел за Фурию, как оказалось. Но вообще было очень жарко. тоже поддерживали. Не, поддерживали, конечно, поддерживали, но... Короче, было немножечко напряжно, я так скажу. А еще бразильцы не могут выговорить Валерин Никней. Получается, вместо бита — бич, бич, бич. Слушайте, посмотри, Дань, поснимаешь? Бич, бич. i right. he's <laughs> <laughs> going to the Abbey too? <laughs> What did you vote about the crowd today? It was great, you great. great. It? Yes. it was better than on Challenger yeah. stage. Normal. Yes. Так, но я здесь нашла фанатов Na'Vi несмотря на то, что все были за Фурию. Hi guys, you're now on Navi YouTube channel. Say hi. Hi. So, how long are you Navi fans? Мираже! Сколько было овертаймов? Три серии овертаймов? Угу. Однако, однако, заставили вы понервничать нас, конечно. Как вообще эмоционально ты принес этот Мираж? Расскажи. Ну, было забавно. А забавно? Что, ну, да. Мы могли выиграть много раз. Да, да, правда. Но совершали ошибочки и из-за этого проиграли. Но было прикольно играть. Угу. Как бы для нас первый опыт прям с бразильской толпой. Очевидно, первый матч. Но это прикольно, это прикольно. Давай, Миража, поговорим. Вообще, сколько времени вы ему уделяли на боткэмпе, потому что это карта, которую мы играем очень часто. Расскажи немножко о том, как вы подошли к ней вот в рамках первого матча. Мы как бы оставляем ее на потом всегда. То есть мы в ней уверены, поэтому тренировали ее под конец, когда уже Сделал... Ну вот. Тренировали ее под конец, когда уже подготовили остальные карты, поэтому. Ну, мы в ней уверены, как и всегда. Ну мы да, оставили было. ее под конец, потому что, в принципе, на да. ней было меньше всего проблем. Наработали какие-то новые темы и вот с ними уже приехали сюда. А кто был... Как, кто? Какая карта была в приоритете по подготовке? Витя с кем Алло, Витя, ты кому звонишь? Какая карта была в приоритете? Да не было такого, мы старались все потянуть, на самом деле. Просто свои слабые стороны сделать сильными и все. Хорошо, ну и вот Виталий, Италии, мираж. В принципе, ничего нового, вы постоянно играете, это Мираж Инферно, да, с ними. И ну, с самого начала игра была напряженная, честно mm -hmm. говоря. Были равные перестрелки. Ты ожидал, что будет вот так. Вы были готовы к такому темпу игры против Виталий? Да, были. Потому что у нас всегда на мираже такие зарубы, там, если вспомнить, 16-13, как качали, как всегда. Mm -hmm. Поэтому были готовы. Но надеялись, что мы можем закончить. Мы могли закончить раньше. Но получилось так. Там где-то на пятом раунде Блейд поставил паузу. чем он вам там рассказывал? Что после этого будто игра пошла получше он, он рассказывал секреты Вик, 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 и Валерик надо выходить на точку. Ага, ну помогло ну, ну, как взгляд. Взгляд. <laughs> но ты очень круто поиграл на этом мираже мы видели ну, от тебя были такие тоже такие хайлайты а, тебе летит на этой карте тебе комфортно на ней да мне сейчас везде комфортно главное чтобы мы выигрывали и будет комфортно Везде реально. Ну, то есть, нет такого, что где-то мне не нравится играть, везде нравится, на любой карте. Во второй половине у вас были некие проблемы, потому что за -за закончили это первую в, хорошо, 10-5, да? Mm -hmm. И во второй все-таки начали отдавать в начале раунда, когда Виталий теперь за КТ, вы за атаку. С чем было это связано? Не подстроились сразу под темп или потому что, в принципе, атака для вас это менее комфортная сторона? Я бы сказал, что атака, наоборот, для нас более комфортная, потому что как раз Мираж мы готовили больше за КТ, потому что на ней были проблемы, на mm -hmm. этой стороне. За атаку, ну повторюсь, что были ошибки, которые были ключевые ошибки, которые не позволяли закрывать раунды в нашу сторону. А ошибки были индивидуальные или какие-то там недостаток коммуникации, что-то вроде... Я думаю, все. Ну, то есть было индивидуальное, но в большей степени не договаривались хорошо. Uh -huh. а, и вот сейчас мы смотрели Фурия против Энс, и это просто что-то невероятное. Публика. Это не просто. Ну, это не описать словами. Вот а, как, как только вы доигрывали еще Мираж, фурия уже начали настраиваться на сцене, и вся толпа повернулась к другой стороне сцены и начала кричать фурия, фурия, фурия. Просто каким-то, ну, невероятно, невероятно активно. Вам это мешало? Потому что, ну, звук был очень глубокий. Да нет, ну как сказать, оно мешает, но ты когда сфокусируешься на игре, то у тебя все равно. То есть это был как фоновый шум. Бывало, что кричали громко, и бывало, что подсказывали как и нам, так и противникам. Да, Там проблема, и все... который... Момент 2 в 2, когда мы могли закрыть сторону, точнее закрыть игру, я пушу со спины. Mm -hmm. Мэджис меня чекает, не видит меня, я его вижу. Слышу, как толпа гудит, и он выходит, меня пикает и убивает. Ну, типа, вот такие моменты, конечно. Но это, наверное, всегда недостаток ланов. То, то есть часто ведь такое бывает Да, или да но тут просто уже... невозможно это проконтр... ну, законтролировать, потому что толпа переключит все. Типа, и всю эту технику, которая пытается заглушить шум, это бесшанс. Бесполезно. Да. Хорошо, впереди у нас Cloud9. Насколько я поняла, наш соперник уже известен. Осталось mm -hmm. только понять, когда точно мы играем. Что скажешь о Cloud9? Вот мы говорили уже, в принципе, в прошлом влоге там, с Сашей. Они, очевидно, прошли с не без проблем были в какой-то момент в счете 2-2. Смотрел сегодня игру они Да, как перевернули. там был их любимый счет 13-5, когда они да. проигрывают, и начался камбэк. Ну, я не знаю, что у них внутри, но, как мы видим, они все равно выигрывают, хоть и с такими проблемами, поэтому надо быть аккуратным. Мы давно с ними не играли, поэтому да, будет давно. интересно. А на или вы не хотите? Нет, мы да. не играли, мне кажется, вот. А, хорошо, тогда мы идем готовиться. Чем занимались? Поели, отдохнули, да? Позагорали ну, да. на солнышке? Старалися не тратити енергію в Ну, в принципі, сили присутствують, дуже не сильно такі не, не, не було. Присутствують. Хорошо, Вітю? Вітю, mm. ти готовий до Cloud9? Звичайно. Як тобі грати в легендах мажору в перший раз? Цікаво? Цікаво. Цікаво. Втомиєшся? В том лише більше віто, коли ти тут просто сидиш і дуже багато шуму і галасу. А так на сцене нет. Ну добре, добре. Тоді мы йдемо готуватися добре. Против 9 Значит, у нас через два с половиной часа матч. Против Cloud9. Мы идем сидеть в шаттл. А по какой причине? Илья, почему мы сидим в шаттле, а не в комнате? Потому что там шумно. Потому что там шумно, а мы хотим uh, некого peace, некого мира, успокоения. И идем сидеть в машину. Так мы ведем прямой репортаж с маршрутки. Отправляемся мы в следующий матч. вам покажу, чем мы тут страдаем. Полевые съемки. Опять Я опять со своей камерой. Она маленькая, это не камера, это Сейчас пройдем другую соседнюю маршрутку. Погодите. Люди так на нас странно смотрят. Так. А где все? А, привет. Вы там кто? Итак, 18.30. Наш игровой день продолжается. Все немножко отдохнули, посидели, помолчали в своих мыслях. Видели. И мы готовимся в бой. Наша вторая игра проходит не на сцене, к сожалению, мы расстроились из-за этого, потому что, конечно, играть с такой публикой круто. Но может быть поспокойнее, не знаю. Мы сидим здесь, там лаунай уже разыгрывается до нашего матча по расписанию час. Возможно, он содержится. Такие новости, да. но ребята в России в порядке. of а один, слава богу, не может быть слишком долго. Надеюсь. В общем, готовимся. Сразу нужно будет подстроиться нам в ответ и не, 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 не париться по этому поводу. Давайте. Давайте, пацаны, жестко беремся за них и все. Настрой. Жестко, как всегда. Кто Хорошо, Рожден,

не удался. К сожалению, Cloud9 забирают эту карту. Второй раз за день они совершили камбэк. Вот они, кстати, проходят. Первый раз против Фейзов, второй раз против нас. Кажется, 13-7, да, они начали кричать с 13-7 и забрали карту. В общем, друзья, ну, ничего страшного. 1-1 это неплохой рабочий счет. Так бывает. Завтра предстоит нам еще игра. Будем ждать окончания остальных матчей для того, чтобы узнать нашего соперника и, в принципе, когда мы будем играть. Есть время подготовиться, есть время отдохнуть. Был насыщенный день. Действительно, мы подустали. Еще такой же немножко. В общем, Спасибо, что болели. Спасибо, что смотрели. Обязательно поддерживайте нас и завтра. Подпишитесь на канал, поставьте лайк, напишите комментарий, поддержите ребят. Вот. И всем спасибо. Всем пока.